Где ангелы поют цветы, благие песни неземные, стоит обитель дивной красоты. Царица преблагая Маты, покровом Божьей благодати хранит насельница беды. Идет сюда народ пречистый, дорогами земли российской идет к святыням и с именем Христа. Несет в сердцах любовь и веру, чтобы найти к спасению двери, пройти сквозь царские врата. И припев: «Батюшка Серафим, помолись о грешных, да пошлет Господь нам всем чистоты сердечной. Батюшка Серафим, помолись о здравии, помоги нам жить любви, помоги жить праведно. Любимый преподобный отче, обители духовной кормчи, здесь все напоминает о тебе. Твоей любовью все согрето, в Дивеево мы просто дети, становимся светлее и добрее».